Всем привет, дорогие друзья и подписчики, с вами Димка, Бисткьюти, и мы продолжаем играть в Сому. Мы закончили на том, что поднялись наверх, в командный центр, как я понимаю, и должны связаться с женщиной, которая потеряла связь. Я одену, как обычно, наши наушники. И включу. Первая она. Вот она вручную. Хорошо. Ну сюда. А сейчас нам нужна была связь. Здесь еще больше написано. Установить файл. Давайте установим, посмотрим, что за музыку. Установили. Данные частично. Jonesy, lovely morning for an evac, am I right? It will do. I wanted to introduce you to Amy and Carl. They'll be doing the talking as soon as I leave for Theta. Say hello. Hey, Theta. Hello. Hey, guys, I'm Peter Strasky, dispatcher at Theta. Just let me know if there's anything I can do to help. I suppose that's it. I'll see you real soon, when we arrive. All right, Jonesy, have a safe trip. Hey, hello, Theta? Absalon. What's up? We could really use direct contact with Heather. Site service engineer Wolchek. Direct links are almost impossible to establish. The Lumar relays are basically junk at this point. You can send messages via the comm center, and if you want, I'm pretty much always here, ready to relay anything by hand. I know it's a shitty system, but it's all that works right now. All right, we just have to make do. Catch you later. Hello? Are you here with it? Yeah, I'm here. What's up? We're getting out. I just want to tell you that I'm going to seal the comm center now, so this is definitely the last you'll hear from us. If we don't show up in the next couple of hours, send in the cavalry. Hang on, what's happening? It's still the same plan, right? Yeah. We'll head for the shuttle and ride it directly to Theta. Okay, good. I'll rally the troops for a welcome party. What I like to hear. Получается, все уехали на Тету. Давайте пробуем тогда найти ее в списке. Тета. 2202. Вот это я еще связь. Здесь примерно. Опа! Звоним в Тету. Нащупали. Выключить. Так. Подключено, хорошо, надо говорить, наверное. Нужно что-то делать. Что мы можем? Вернуться назад. Может еще раз перезвонить? Тут. Опа. Не дозвониться. План по захвату мира. А может быть, это не могу открыть. Давайте пробуем позвонить куда-нибудь в другое место. Тоже не позвонить. Дозваниваться к ребятам, посмотрим, какой связь. Лямбда. Алло? Hey, are you there? I found the dome ceiling. Oh, that's better. Simon, was it? Наконец. Jared, Simon Jared. Hi, Simon. I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet? Me? I was hoping you'd have some answers. I probably have some. What do you want to know? Where to even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people? Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work? The Grimoire in Toronto. Is that really important? No, I mean, where did you work at Pezos 2? I don't know what that is.
That's unexpected. Did you come directly from Toronto? Yeah, I did. And it was very unexpected. Have you seen any people? Like staff or field technicians? Only robots. Crazy ones. Except for one. I think he was in pain. I'm not sure what to do. He said he was hurting. Sort of. I don't know. Ой-ой-ой. What was that? Whoa! What's going on? I think this place is about to collapse. What do I do? Simon, come to Lambda. How do I get there? There are shuttle trains connecting all the sites. Find one and come here. I'll wait for you. Окей, надо вниз спускаться. Вода, вода. Фак. Вода, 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 вода течет. Надо открыть. По-моему, я в говне. Я отломал рычаг. Да. Неожиданный поворот событий. По-другому не выбраться никак, значит, так должно быть, по идее. What the hell? How is this possible? Получается, может, тот доктор управляет мной? Попробуем. Ой, у меня есть фонарик. Давайте побежим. Фонарик у меня слабенький все равно. Какой-то здесь проход. Лэмбда, find the shuttle to Лэмбда. Пройдемся здесь еще. Коридоры. Здесь ничего не нажимабельного нету. Фонари включается приближение, значит здесь так должно быть. Фонари подохтой. Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where were you? The field. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on, you got the power automated, right? The plant is safe. We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machine killed Carl. Aw, oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah. I think so. Получается, машина убила Карла, человека, чтобы забрать его личность. И как это понимать? Вау. Кстати, это... Интересно, какая здесь глубина? Фак, ты кто еще такой? Что ты хочешь? А! У него щупальцы! Щипаки! Какие-то щипаки! Уходи! Уходи, мне кажется, он злой. Нет! Нет, ты плохой! Я здесь пролезу, а он... Нет, я надеюсь. Или мне вообще сюда не нужно? Пойду тогда в другую сторону. Нет, не слышишь? Крабик! Сдержи его! Охренеть, просто подводный робот. Причем агрессивно настроен. Так, здесь
здесь японская железная дорога какая-то проходит. Ой, это хороший, да, получается? Ты выглядишь даже как хороший робот. Привет. Ты еще старенький, наверное, модели. Куда? Ну, он мне покажет, наверное, что-то. Он, по-моему, просто уходит. Просто так здесь валялся, правильно? Покажи, куда мне идти. Ладно, видимо, он тупой еще. Не соображает. Или это теперь мой друг? Охренеть. Сколько всего под водой здесь понастраивали. Я потерял своего мини-робота, видимо, он со мной все-таки не пошел. Еще один щипака. Они противные. Охренительно полезная лестница, но... А я сюда не могу залезть, да? Это вообще корабль. Блять, он меня напугал. Нет? Найн? Никого нет? Беги! Run for your life. Я вижу, наверное, все-таки мы пришли куда нам надо было. Epsilon B. Окей. Можно? Нельзя. Так. Ну, я в школе учился. Окей! Окей. На электрика, но походу этому новому дружище поможет мне даже без моих знаний. Я такого не ожидал, спасибо. Это, типа должок. Thanks, little guy. Должок вернул. Такой уж он и глупый. Он просто ждал момента. Закрыться все-таки надо. Плотно. Так, теперь нажать на кнопку выкачки воды. Мне это кажется. Выкачивать начинает, все правильно. Open. Let's hope the shuttle still works. Он был затоплен вообще ничего много времени. Проверим огнетушителем. Все нормально. Taxi, come in, Theta. What? I can't. Where are you now? Strasky! I'm at the shuttle, but it's not looking good. The lights flicker like mad. I think the power regulator is broken. I have to fix it. I don't want to get stranded halfway to Theta. What was that? I can't hear you. Don't worry, I'll fix it. Somehow. Здесь какая-то инструкция. Получается, что откуда едет, так сказать, карта метро. Ой, еще одна, давайте потрогаем ее. Опять током ударит, что-то мне нос ужасно чешется. О, нет, отдай руку. А, что мне делать? Jesus Christ, what the hell? Что это за гадость такая? Почему остальные меня били током? Да, ужасно чешет за нос. Нехватка энергии, ну давайте я дерну все равно. Все еще не хватает. Походу. Давайте пробуем сесть. В какую сторону он открывается?
Ай. Так, мне нужен мой огнетушитель. Он мне поможет зайти внутрь. Чё ж оно не открывается? Там что-то мешает или я не туда тяну? Наверное, все-таки что-то мешает. Например, блокиратор. Блокировка стоит. А вот старые можно. Старые можно. Здесь масло какое-то. Планшетик. Декларация. Столкновение. Сегодня комета посыпала в океан. Я думаю, ребята, вы сможете это прочитать с помощью паузы. Видео. Играть! I guess it's a good thing we never had any kids. Hard enough looking my parents in the eyes. They're going to a bomb shelter upstate, by the way, along with your dad. I'm guessing someone will help him send you a message somehow. I mean, I hope they will. Hell, I'm not even sure you'll get this message. If you do, I want you to know I never blamed you for following your dreams. It just... I was just mad it didn't fit better with what I imagined our lives would be. I really wanted the picket fence, big family, you know. I guess what I'm trying to say is, I'm proud of you. And even though it's been difficult to be separated from you, I regret nothing. I'm happy. And I really wish I was able to say this without the sky falling down. Вот такое вот грустное сообщение мы нашли, которое должна была получить Эми. Получается. Только почему она оставила это планшет здесь? Ну и здесь, ребята, мы закончим нашу серию. Большое всем спасибо за поддержку. Пишите ваши комментарии, я их обязательно прочту и на самое интересное отвечу. Ну и, ребята, увидимся. До скорой встречи. Пока-пока.